А, ты можешь быть поосторожнее? Твои микробы повсюду. Эй, у тебя все нормально? Да, я в полном порядке. Все нормально. Ну, ладно, как скажешь. У тебя явно не все в порядке. Ты заболел? Нет, я не болен. С чего ты вообще это взял? Даже и не знаю. Не смотри на меня так. Это просто аллергия. Серьезно? У тебя никогда не было аллергии? Знаешь, аллергия — это такая вещь, которая может проявиться с годами. Так что просто не обращай на меня внимания, ладно? А может, ты перестанешь мне врать? Я же вижу, что ты не в порядке. Я же сказал тебе, все нормально. Да, я вижу. Тебе точно не следует идти на вечеринку. Просто иди домой и отдохни. Ты явно болен. И даже если у тебя еще нет температуры или чего-то такого, то тебе явно не стоит сейчас принимать алкоголь. Заткнись и не смей указывать мне, что делать. Я пойду на эту вечеринку и напьюсь так, что тебе придется выносить меня на руках. И ты увидишь, что у меня все под полным контролем. Вот видишь, я даже могу сдерживаться. Так что все в порядке. Ай, ты невыносим. С тобой просто бесполезно спорить. Но потом не говори, что я тебя не предупреждал.